Я мера мироздания, и глубина, и ширина, и воплощение знания. Я корень слов, источник жизни и миров. Я формирую бытие твое, ее, вселенной всей. Источник я любви своей, которой космос заполняю. Я так живу и процветаю, и буду жить и процветать. Любовь и счастье воплощать, заполню этим все миры. Где буду я, где будешь ты? Ведь я и ты – две меры этой красоты. 17 декабря – День Варвары. Сегодня почитается память святой великомученицы Варвары. Она обладала редкостной красотой. Отец построил для нее специальную башню, чтобы обычные люди не видели этой красоты. Сидя в башне, она смотрела на небо и была объята сильным желанием узнать, кто сотворил такую прекрасную высоту, ширь и светлость неба. От подобных размышлений в ее сердце воссиял свет божественной благодати и открыл умственные очи ее к познанию единого Бога. Варвара приняла христианство. Отец, узнав об этом, приказал бичевать дочь валовыми жилами. Когда о поступке Варвары узнал еще и правитель, он приказал казнить ее. Отец выступил в роли палача, отрубив собственной дочери голову. Через некоторое время его убило молнией. Сегодня утром крестьяне отправлялись в церковь, чтобы помолиться святой Варваре о здоровье и благополучии. Варвару считали заступницей всех беременных женщин и тех, кто искренне просил о здоровье своих детей. Ей молились при трудных родах. В народе День Варвары называли бабьим праздником. Также верили, что святая Варвара поможет избежать смерти без покаяния, которое считалось самым страшным наказанием у христиан. В этот день обычно стоят очень сильные морозы. Говорят, что зима начинает мосты мастить. Сегодня говорили о морозе, как о высоком старике с белой бородой. Он расхаживает по селам и дышит на стекла, образуя на них узоры. Если Дед Мороз слово скажет, снег пойдет. И если ногой топнет, деревья в лесу затрещат. Приметы. Если сегодня мороз ударит, погода будет морозной в ближайшие дни. Ясное звездное небо на Варвару, жди похолодания. Я почему спрашивала про пользу вот этих семян? Если, допустим, мы завариваем, что называется, быстро. Есть особый день в году. Наступает темноту. Новым годом он зовется и для всех людей дается. Шелестят конфет обертки, там мандарин стоит, и наряженная елка огоньками нас манит. Ой, веселись, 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 народ, наступает новый год. Что нам несет, он подарки раздает, радость и любовь несет, это новый год. Снова детство к нам вернулось, волшебства мы жадно ждем, и почеканье бокалом ходит счастьем в каждый дом. Эй, веселись, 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 народ, наступает новый год. Что нам несет, он подарки раздает, радость и любовь несет, это новый год. Так и спи, дружок сердечный, наливай бокал скорей, загадай свое желание и под звон курон попей. Веселись, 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 народ, наступает, наступает новый год. Что нам несет, он подарки раздает, радость и любовь несет, это новый год. Бам-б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 ам-